Песни совместные. После тебя. После тебя, что останется мне? Чувствовать, думать, хранить отголоски. Я начала с конца, вот я всегда так. Я даже писать начинаю. Я сначала пишу финальную фразу такую, так, а потом уже начинаю расписывать все историю. Это микрофон такой, Оля. Микрофон, да, такой, да. Это вот не хватает витамина для мозга. Ладно, еще раз попробуем. После тебя. После тебя, Юля, я не могу даже читать. Видишь, я уже слышу музыку в голове. После тебя что останется мне? Слов безупречно построенных, здания, запах парфюма, мои опоздания, мебель на лестнице, город в окне, терпкий коктейль из эмоций и слез, книги, коньяк, пустяковые ссоры, чьи-то концерты, стихи, разговоры, много штрихов, только все не всерьез. После тебя что останется мне чувствовать, думать, хранить отголоски, перебирать наших планов наброски и танцевать босиком в тишине.